Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я делаю просто удивительно вкусный торт «Листопад». Торт из советского детства. Торт – это песочный, шоколадный, с орехами, с нежнейшим кремом шарлотт и со смородиновой начинкой. Сейчас к сезону смородины, несмотря на его название, решила приготовить этот торт. Получается нежнейший песочный торт. Это ни в коем случае не шоколадный медовик, не молочная девочка шоколадная. Это очень нежный, вкуснейший песочный торт. Итак, приготовим начинку. 450 грамм замороженной смородины, здесь у меня и красная, и черная смородина, 100 мл воды довожу до кипения. Смородина закипела, я ее сейчас перетираю обязательно через сито. Это сделать нужно, чтобы не было косточек потом в торте. 100 грамм сахара, 30 грамм кукурузного крахмала. Все перемешиваю. Выливаю сейчас смородиновое пюре в ту же кастрюлю, где она у меня закипала, эта смородина. Высыпаю туда всю сухую смесь крахмальную. Очень основательно перемешиваю, чтобы не было комочков. И иду сейчас на плиту уваривать всю эту смесь до загустения. Сейчас при непрерывном помешивании на умеренном огне в кастрюле с толстым дном я довожу всю эту смесь до кипения. Когда начнутся первые пузыри, с этого момента я провариваю еще примерно 30 секунд и снимаю смесь с огня. Она станет такой густой, потемнеет, станет прозрачной, так и должно быть. Сразу же ничего здесь не жду, переливаю ее сейчас в ту емкость, где у меня эта смесь будет остывать до комнатной температуры, не до холодного состояния. Если она у вас остынет до холодного состояния, ее потом будет труднее наносить на торт. Она должна хорошо остыть, но не быть такой ледяной. Вот это важно здесь. Итак, накрываю сейчас пищевой пленкой в контакт и убираю пока что остывать. Приготовим крем шарлотт. 300 мл молока, 420 грамм сахара и 16 грамм ванильного сахара. Часть сахара, небольшую совсем, примерно 1/10 часть я оставлю для потом яиц. Сейчас довожу молочно-сахарную смесь до кипения, размешаю весь этот сахар. Когда начнется кипение, вот так начинается кипение, 2 минуты я еще провариваю сироп на умеренном огне, то есть из 9 делений на моей плите на 3-м делении я варю. 2 яйца среднего размера, можете взять 6 желтков, если они у вас есть в наличии. У меня не было желтков, поэтому беру яйца. Остаток сахара перемешиваю, сахар не размешается в яйцах, это нормально. Когда прошло у меня 2 минуты, сироп хорошо прокипел. Сейчас при непрерывном помешивании вливаю весь сироп в яйца. Яйца не заварятся, ничего с ними не произойдет. Когда я вылила всю молочную смесь в яйца, я обратно в эту же кастрюлю, где у меня кипел молочный сироп, выливаю уже всю эту массу. И сразу же, также при непрерывном помешивании, довожу это до кипения. И когда закипит, провариваю еще примерно 2 минуты. Подробнейшие видео по приготовлению крема шарлотт есть на моем канале. Я вам ссылочку, конечно же, оставлю в описании к данному видео. Итак, когда пойдут вот такие уже активные пузыри, на умеренном огне все это варим. Вот их видно здесь, эти пузыри. Провариваю, чтобы загустела немножко эта смесь, она уже будет густеть, вы увидите. Она здесь будет, так как мы не на желтках его в данном видео готовим, а на цельных яйцах. Провариваем до состояния такой очень жидкой сгущенки и снимаем с огня. Все это уже заварилось. Сейчас переливаю я в ту емкость, где у меня смесь будет остывать до комнатной температуры, ни в коем случае не до холодного состояния, иначе потом крем расслоится у нас при взбивании. Накрываю пищевой пленкой в контакт, смесь еще очень жидкая. Еще раз повторяю, если бы готовили на желтках, смесь была бы гораздо гуще. Итак, отставляю в сторону и будем готовить тесто. 300 грамм холодного сливочного масла я натираю на терке. Масло должно быть вот именно холодным. 600 грамм муки, 60 грамм какао-порошка. Обязательно щепотку соли добавляю туда. 8 грамм разрыхлителя,
Все это перемешиваю и буду сейчас порциями просеивать в масло. Мне так просто будет удобнее все это перемешивать с маслом. Вы же можете сразу все просеивать, как вам будет удобно. Если у вас большой кухонный комбайн, вы можете все это делать и в кухонной машине. Это все на ваше усмотрение. Но масло должно быть желательно вот из холодильника, холодным. Я ввожу порциями муку, мне так просто удобнее перемешивать. Потом, когда я буду вводить яйца в тесто, я все равно буду вымешивать уже венчиками от ручного миксера. Неосновательно перемешиваю так, чтобы уже достаточно хорошо объединились с массой. 240 грамм сахарной пудры. Здесь я ни в коем случае не советую использовать вам сахар, нужна именно сахарная пудра. И перемешиваю также, чтобы мне уже удобнее было вводить яичную смесь. Какие-то остаточки масла еще останутся, это не страшно. 3 яйца я туда добавляю, желательно тоже охлажденных. И миксером сейчас все это насадками крюк перемешиваю не совсем до объединения. Так, чтобы уже практически вся масса собралась просто в комок. Ничего здесь вымешивать сильно не нужно. Вот так вот будет объединяться масса. И слегка у меня еще сухой смеси осталось по краешкам. 130 грамм обжаренного молотого фундука добавляю в массу. И теперь на данном этапе уже все вымешиваю рукой. Специально оставила здесь сухой смеси немножко, так орехи быстрее и лучше распределяться уже по тесту. Ничего охлаждать здесь я не буду, потому что с орехами охлажденное тесто раскатывается хуже. Сразу же выкладываю на стол всю эту массу. Она вот в течение буквально 5 минут уже практически перестает липнуть к рукам, то есть объединяются массы хорошо. Делю сейчас всю эту массу на 10 примерно равных частей. Таких колобков накатываю. По идее, можно это тесто и на 11 частей разделить, но мне удобнее так просто работать, чтобы они были как бы у меня с запасом, эти коржи. И раскатываю коржи сразу. Лучше раскатывать вот так, еще одним листом пергамента накрываю и маленькой скалкой как бы вытягиваю это тесто, то есть даже не раскатываю. Высота орехов – это и будет толщина нашего коржа. 24 сантиметра в диаметре у меня крышка. Вырубаю, отправляю выпекаться. Пока выпекается один корж, раскатываю уже следующий. Выпекается очень быстро. Выпекаю при температуре 200 градусов Цельсия, без конвекции, на среднем уровне 4-5 минут, не дольше. Иначе коржи очень хрупкие, они будут у вас запекутся очень сильно и будут ломаться. Вот таким образом убираю выпекаться. Так, первый корж испекся. Здесь по этому трафарету, который мы себе уже вырубили, аккуратненько, очень аккуратно, в очень горячем виде еще корж я сразу же обрезаю от обрезков. Обрезки собираю, потому что ими мы потом будем обсыпать тортик. Корж очень еще горячий, обрезки хрупкие, как и сам корж. С ним нужно обращаться очень бережно. Сразу же вот так он хорошо отстает от пергамента и складываю их стопочкой. Следующий корж также выпекся, также отделяю все эти обрезки. Корж не деформируется при выпекании, то есть диаметр остается абсолютно тем же, который мы и вырубили. И вот так я выпекла 10 коржей. Отставляю их пока в сторону и завершаю приготовление крема шарлотт. 500 грамм очень хорошо размягченного сливочного масла, но так, чтобы оно было не жидким. Я взбиваю примерно 5 минут. Добавляю туда 1 столовую ложку с горкой какао-порошка и все это взбиваю просто до объединения массы. Долго не взбиваю уже. Крем у меня будет уже такой слегка шоколадный, можете оставлять его белым, просто без шоколада, на ваше усмотрение. По 2 столовые ложки вот так вот добавляю заварной основы, остывшей до комнатной температуры, и прорабатываю все это миксером. Недолго уже взбиваю, просто до объединения массы. Заварная основа достаточно такая жидкая, как жидкая сгущенка. Вы же можете на желтках делать весь этот крем, оно и лучше на желтках, конечно.
и тогда он у вас будет более густым. Но это нам не помешает, потому что крем нам нужен мягкий очень для начинки этого торта. Довзбиваю весь крем. Вот такой пышный он у меня получается. Вы можете туда коньяк добавлять. В советском рецепте добавлялся коньяк. Я не добавляю. И начинаю сборку. Сейчас всю ягодную начинку я также перекладываю в кондитерский мешок. Если у вас нет кондитерского мешка, можете использовать мешок для заморозки продуктов. И начинаю сразу сборку торта. По 3 столовые ложки крема я выкладываю на каждый корж. Видите, крем нам нужен мягким, чтобы он потом хорошо распределялся по коржу. Также 3 столовые ложки крема я отложила в сторону для украшения. То есть 10 порций крема для начинки и для обтяжки торта, и 1 порция 11 для украшения. Выложили слой крема и вот так вот спиралью выкладываем всю ягодную начинку. И так собираем каждый корж. Обязательно каждый корж придерживаем рукой, когда выкладываем, и лопаткой либо ножом, потому что коржи хрупкие, с ними нужно обращаться очень бережно. 50 грамм растопленного молочного шоколада 40% какао и 50 грамм сливочного масла. Сделала очень быструю глазурь и выливаю ее сразу также вот так по спирали на торт. Так она лучше распределится. Вкуснейшая глазурь не трескается при нарезании, она идеально держит форму, не превращается в камень и очень-очень вкусная. Очень советую ее приготовить. Распределяю ее по торту. В советском рецепте этот торт покрывался помадкой. Я же показываю простейший вариант шоколадной глазури. Крошку я измельчила в измельчителе, посыпаю ею торт и уберу сейчас тортик минут на 15 в холодильник, чтобы просто у меня застыл верх. И остатками этого крема делаю вот такой характерный для этого торта рисунок, украшение такое. И поставлю сейчас я этот торт часа на 2 в холодильник. После 2 часов он прекрасно нарезается, нежнейший получается по вкусу торт. Это для тех, кто любит мягкие песочные торты. Если вы хотите, чтобы он был таким именно хрустящим, его следует тогда на ночь убрать в холодильник и подавать уже в очень холодном виде. Я же вам показываю, как он сейчас надламывается вилкой еще в таком не до конца остывшем виде. Торт, тающий во рту, не похож ни на какой из других тортов. То есть то, что нам известно обычно, это Спартак, медовый шоколадный торт, либо же молочная девочка шоколадная. Ни в коем случае ни на что это не похоже. Вот эта смородиновая начинка здесь идеально просто подходит. Вы можете также любую кислую начинку из вишни использовать, и из, допустим, малины, все, что вам нравится. Но сейчас к сезону смородины решила приготовить этот торт. Вот так после 2 часов в холодильнике. Он рассыпчатый, но тающий во рту. А это после ночи в холодильнике я вам показываю. Вот так он прекрасно надламывается вилкой. Хрустящий, нежнейший песочный торт. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.